23 декабря 2024 год. Готовлю костер для угля, чтобы приготовить барбекю. Сегодня для меня очень важный день, 23 декабря. Для меня праздник. Сейчас готовлю костер, потом уголь. Как будет готово, буду начинать делать барбекю. Вот. На этом готовлю костер и на втором. Второй это резерв дополнительный. Если на первом не хватает, возьму со второго уголь и перекину на первое. Вот. Классно горит. Да, еще надо музыку прибавить, еще будет лучше.